Здравствуйте, дорогие друзья. Меня зовут Максим Тимофеев. Я преподаю международное право прав человека в Европейском гуманитарном университете, который находится в Литве, в Вильнюсе. Моя задача — рассказать вам об ограничениях прав человека и о критериях правомерности таких ограничений. Главный герой одного из романов Анатолия Франца, мудрый аббат Куаньяр, говорил, что современное общество Напоминают ему своего рода зверинцы, ибо прогресс нравов состоит в том, чтобы сидеть в клетке, а не скитаться без крова по лесам. Это высказывание метко подчеркивает социальную природу индивидуальных прав. Человек живет не в вакууме, не в лесах, а в обществе, и поэтому пользование его правами ограничено сферой осуществления прав других лиц, а также необходимостью существования общества в целом. И действительно, абсолютных прав, то есть тех, которые ничем не ограничены, чрезвычайно мало. Если мы обратимся к национальным конституциям, а также к международным договорам по правам человека, мы увидим, что все они содержат оговорки, ограничивающие большинство прав, которые они гарантируют. Однако значение конституционных билей о правах, а также международных договоров по правам человека было бы невелико, если бы они только лишь наделяли государство и его органы полномочиями по ограничению индивидуальных прав и свобод. Более важной функцией этих актов, то есть национальных конституций, а также международных договоров по правам человека, заключается в том, чтобы ограничить власть государства вмешиваться в пользование правами индивидуальных лиц. Итак, права не безграничны, но и власть государства вмешиваться в наши права также не безгранична. Государство может вмешаться в осуществление нами прав, однако оно должно сделать это правомерно. Чтобы такое вмешательство было правомерным, оно должно соответствовать ряду критериев. Национальные конституционные акты, а также международные договоры по правам человека сформулированы по-разному, в том числе с точки зрения правомерности критериев, ограничения прав. Подчас такие критерии сформулированы не очень четко, явно, поэтому они находят свое развитие в судебной практике, в практике конституционных судов или верховных судов отдельных государств, а также в практике международных судов по правам человека. Подходы этих судов похожи, однако не идентичны ни с методологической, ни с э, терминологической точки зрения. Поэтому строить свою лекцию на сравнении различных подходов, э, тем более, что эта лекция короткая, я не считал нужным. Я буду опираться на практику Европейского суда по правам человека. Прежде чем перейти к отдельным критериям правомерности ограничения прав, я отмечу, что они зависят от характера права, который подлежит ограничению. Очевидно, что не существует критериев правомерности вмешательства в абсолютные права. Характер права диктует, что любое вмешательство автоматически составляет нарушение, автоматически неправомерно. Обратите внимание на статью 3 Европейской конвенции по правам человека, которая э, запрещает э, пытки и негуманное обращение. Обратите внимание, как она сформулирована. Она не допускает никаких исключений. Таким образом, если представитель государства оказывает давление, используя насилие, на предполагаемого преступника, чтобы добиться его признательных показаний, такое вмешательство в личную физическую неприкосновенность этого лица автоматически составляет нарушение статьи 3 Европейской конвенции по правам человека. Автоматически является как минимум негуманным обращением, а в определенных случаях и пытками. При этом не важно, существует ли авторизация такого насилия со стороны национального законодательства или вышестоящего должностного лица. Также неважно, какую цель преследует насилие. Вполне возможно, высокую, такую, как спасение жизни ребенка. Что же касается тех прав, которые подлежат ограничениям, то в Европейской конвенции по правам человека условно можно выделить две разновидности таких прав. В английском языке Данным категориям прав присвоены термины limited и qualified. К сожалению, на русский язык и то и другое слово переводится одинаково ⁇ ограниченные права. Как видим, английский язык знает тонкости значения, которые русскому языку неведомы. Что ж, язык нас подводит, но мы тем не менее должны говорить. Я попытаюсь... Объяснить различия между этими двумя категориями на примере. Примером первой категории таких прав, Limited, является право на личную свободу, которое предусмотрено статьей 5 Европейской конвенции по правам человека. Из текста этой статьи следует, что личная свобода может быть ограничена только, если это предусмотрено законом, и только в случаях прямо указанных. Пункте первом данной статьи. Статья предусматривает шесть таких случаев, включая, например, содержание под стражей лица, осужденного компетентным судом. Таким образом, Европейский суд по правам человека может прийти к выводу о нарушении личной свободы, либо если помещение под стражу было незаконным, не соответствовало требованиям национального законодательства, либо если такое вмешательство, пусть и формально законное, не соответствовало ни одному из указанных в статье случаев. Классическим примером второй категории прав qualified является статьи 8, 9, 10, 11 Европейской конвенции по правам человека. Например, статья 8 Европейской конвенции, которая э, закрепляет право на уважение частной и семейной жизни. Из пункта второго данной статьи следует, что ограничения а, данного права должны соответствовать трем критериям. Первый критерий ⁇ они должны быть предусмотрены законом. Второй критерий а, ⁇ они должны преследовать одну из предусмотренных статей правомерных целей. К таким целям, например, относятся охрана общественного порядка или защита прав и свобод других лиц. И, наконец, они должны быть необходимы в демократическом обществе. Мы видим, что данная статья, в отличие от статьи 5 Европейской конвенции по правам человека, не предусматривает конкретных случаев, при которых ограничения права правомерны со стороны государства. Это значит, что критерии менее жесткие. Независимо от отличий между критериями, предусмотренными разными статьями Европейской конвенции по правам человека, мы тем не менее можем говорить об общих критериях правомерности вмешательства государства в пользование правами. Давайте поговорим о них отдельно. И в первом случае, и во втором, статья 5 Европейской конвенции, статья 8, Формулировки этих положений отсылали нас к закону. Государство вправе вмешаться в пользование правами отдельных лиц. Но такое вмешательство должно быть предусмотрено законом, должно быть законным. Законность и есть первый критерий правомерности ограничений прав и свобод. Требования законности вытекает из принципа правового государства, который гласит, что деятельность государственных органов должна быть связана, ограничена правом. Требование законности – это первая гарантия против произвола со стороны представителей государственной власти. При этом надо понимать, что требование законности ограничения прав само по себе автоматически не исключает произвола. Давайте обратимся к примеру дела Васенин против России, которое было рассмотрено Европейским судом по правам человека. В этом деле российский суд установил, что господин Васенин был причастен к совершению ряда преступлений. Однако он не мог признать его виновным ввиду психического заболевания Васенина. Он страдал шизофренией. Суд назначил Васенину принудительное лечение в психиатрической больнице. Однако поместили Васенина в Осенина психиатрическую больницу не сразу после решения суда, а по истечении 20 дней. Все это время Васенин содержался в обыкновенном следственном изоляторе. Однако Европейский суд пришел к выводу, что ограничение личной свободы Васенина, хотя и было формально законным, не исключало произвол. По решению российского суда Васенин должен был быть помещен в психиатрическую лечебницу, однако до этого более 20 дней содержался в обычном СИЗО. С точки зрения европейского суда по правам человека Васенин должен был быть помещен в психиатрическую лечебницу как можно скорее. Российские власти не представили суду объяснения, почему этот процесс перемещения из СИЗО в психиатрическую лечебницу занял такое большое время. Поэтому суд пришел к выводу о том, что право заявителя было нарушено. Мы видим, что Европейский суд по правам человека не ограничивается критерием э, формальной законности, а содержательно его нагружает. В случае со статьей 5 Европейской конвенции которые гарантируют право на личную свободу, Европейский суд дополнил требования формальной законности требованиям отсутствия произвола. Европейский суд дополнил требования законности двумя дополнительными критериями. Во-первых, правое предписание должно быть доступно, чтобы я мог сообразовывать с ним свое поведение и знать, в каких ситуациях какие права и каким образом могут быть ограничены. Во-вторых, правая норма должна быть сформулирована с достаточной степенью четкости и определенности, чтобы я мог предугадывать последствия своих действий. Следующим критерием правомерности ограничения прав является требование, чтобы такое ограничение соответствовало правомерной цели, преследовало правомерную цель. Иными словами, Государство не имеет права устанавливать ограничения ради любой цели, которая только ему заблагорассудится. В примере со статьей 5 цели ограничения очень тесно увязаны с конкретными случаями, в которых такое ограничение является допустимым. Так, под пункт D пункта 1 статьи 5 указывает, что несовершеннолетний может быть помещен под стражу, в частности, в целях образовательного надзора. В деле Блохин против России молодой человек был помещен в Центр содержания для несовершеннолетних правонарушителей российским судом с тем, чтобы исправить его противоправное поведение. Эта аргументация российского суда, а также условия в этом центре, в котором образованию не уделялось практически никакого внимания, привело Европейский суд к выводу о том, что требования статьи 5 Европейской конвенции были нарушены, потому что цели ограничения права Блохина на личную свободу не являлись правомерными. В статьях 8, 9, 10, 11 Европейской конвенции по правам человека цели государства сформулированы более широко. Вмешательство государства будет допустимым, если оно преследует цели, например, охраны общественного порядка или охраны э, прав и свобод других лиц. Для государства, как правило, не составит большого труда продемонстрировать, что введенное ограничение на, например, право на уважение семейной жизни или свободу выражения мнений преследует цель, которая подпадает под одну из указанных категорий. Поэтому существует необходимость в дополнительном критерии правомерности. Ограничение государством правом, предусмотренного статьями 8, 9, 10, 11 Европейской конвенции по правам человека, должно не только быть законным, должно быть не только предусмотрено законом, не только преследовать правомерную цель, но также должно быть необходимым в демократическом обществе. Что же означает эта загадочная формулировка ⁇ необходимое в демократическом обществе ⁇ Европейский суд объяснил, что критерий необходимости означает, что вмешательство должно быть, в частности, пропорциональным той цели, которую государство преследует при помощи такого ограничения. Требование необходимости в демократическом обществе, которое связано с установлением соразмерности между ограничением и преследуемой целью, является одним из самых сложных критериев правомерности ограничения прав. Общее правило звучит достаточно просто. Государственное вмешательство должно ограничивать индивидуальное право только в той степени, в какой это минимально необходимо для достижения поставленной цели. Безусловно, существуют случаи, в которых такие минимальные ограничения лежат на поверхности. Иначе пропорциональность такой меры сомнительна. Безусловно, существуют случаи, в которых непропорциональный, несоразмерный характер государственной меры, ограничивающие индивидуальное право, очевиден. Например, в России существует особый порядок захоронения тех лиц, которые погибли при совершении ими террористических актов. Родственники таких лиц не могут получить тело, не могут провести похороны и не знают место захоронения. Европейский суд по правам человека, который оценил это законодательство, пришел к выводу, что такой порядок не соответствует требованиям Европейской конвенции по правам человека. Даже если признать, что существуют правомерные цели для ограничения права родственников террористов, диспропорциональность, несоразмерный характер этой цели очевиден. Поскольку можно представить другие меры, которые бы достигали тех же целей, но с меньшим уроном для прав родственников террористов. Однако далеко не всегда такие альтернативные и менее обременительные меры лежат на поверхности. Поэтому в большинстве случаев Европейскому суду по правам человека приходится оценивать всю совокупность факторов, которые влияют на вывод о том, пропорциональна мера или нет. К таким факторам будут относиться значимость права для заявителей, характер публичного интереса, который преследует государство, вводя ограничения на пользование правами, поведение должностных лиц и органов государства и так далее. Приведем в качестве примера дело ⁇ Кривицкий и кривицкая ⁇ против Украины. Заявители ⁇ мать и сын жаловались на выселение их, а также семьи сына, в которой были несовершеннолетние дети, из квартиры, в которой они проживали на протяжении 10 лет. Решение о выселении Кривицких из квартиры было принято на том основании, что завещание, по которому они приобрели право в ней проживать, было недействительным. Европейский суд пришел к выводу о том, что выселение заявителей из квартиры не соответствовало требованиям статьи 8 Европейской конвенции по правам человека, потому что такая мера не была соразмерной той цели, которую государство перед собой ставило. Затем Европейский суд, пусть и с неохотой, согласился с тем, что данная мера была предусмотрена законом. Во-первых, суды Украины не установили справедливый баланс между экономическим интересом государства и интересом заявителя который был чрезвычайно важен. Во-вторых, суды не ответили на ряд доводов заявителей. Например, о том, что Кривицкие сделали ремонт в помещении, в котором они проживали. В-третьих, суды не рассмотрели, есть ли в большой семье с несовершеннолетними детьми иные варианты проживания, кроме как квартира, из которой их выселяли. В заключении хочу повторить основные тезисы этой мини-лекции. Природа индивидуальных прав социально, поэтому они не безграничны, и государство вправе вмешиваться в их осуществление. Однако власть государства вмешиваться в осуществление наших прав также не безгранична. Национальные конституционные акты и международные договоры по правам человека стремятся ограничить власть государства по вмешательству в осуществление индивидуальных прав. Делается это при помощи критериев правомерности, которые не сводимы к требованию формальной законности. Законность – необходимое, но недостаточное условие. Ограничения индивидуальных прав должны преследовать правомерную цель и должны быть соразмерны этой цели.